часами напролет весело танцует, песни радостно поет, красками рисует. Киса, киса, маленькая киса, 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 беленькая киса. Киса! Корабль. Привет! Я с самого утра ищу кису, но так и не могу ее найти. Ребята, вы мне поможете? Отлично! Итак, мы ищем очень красивую пушистую белую кошечку. Один глаз у нее голубой, а другой зеленый. Это очень милая и добрая кошечка. Может, вы видели ее где-нибудь? А вот и я! Я здесь! Ку-ку! Привет, киса! Привет, Ку-ку! Ку-ку, покажи мне карточку с заданием. А, хорошо. Киса, ты знаешь, что это такое? Я это никогда не видела раньше. Что это, Ку-ку? Это корабль. Корабль? Да, это корабль. Ух ты, корабль! А для чего нужен корабль, Ку-ку? На корабле путешествуют по воде. Мяу! Да, корабль – это такой водный транспорт, на котором можно переплыть большое расстояние по воде. Значит, люди путешествуют на кораблях, да, Ку-ку? Да, киса. Это корабль. Добро пожаловать на мой корабль! Вместе с вами узнаем новые слова. Корабль! Вместе с вами узнаем новые слова. Корабль! Скоро станет умной голова от того, что узнаем новые слова. Корабль! Вместе с вами узнаем новые слова. Сейчас я нарисую свой собственный корабль. Мяу! О, моя маленькая, я жду с нетерпением. Мы транспорт, который передвигается по воде. На нем мы можем путешествовать из одного места в другое. Корабль! Это мой корабль! Киса, у тебя получился замечательный корабль. Киса, что случилось? Я чувствую какой-то запах. Какой запах? Мне кажется, сюда идет мыша. Я должна скорее прятаться. Ее и здесь нет. Ку-ку! Да, мыша? Ты не видела кису? Мне нужно скорее ее найти. Привет, киса. Ты меня так напугала. О, привет! У меня возникла проблема. Ты мне поможешь? А что случилось, мыша? Пойдем со мной. Хорошо. Мне нужно добраться до моей сестренки, но между нами море. Мне очень охота быть рядом с ней. Что же делать? Ты можешь до нее доплыть. Давай, мыша, скорее ныряй в воду. Мяу. Я не хочу заходить в воду. Да, но почему? Киса, я очень не люблю мокнуть. Нам нужно придумать что-то другое. Я придумала! Правда? Что же ты придумала? Мыша, ты можешь добраться до своей сестренки на корабле. Мяу. На корабле? А что это такое? Вот, смотри, это корабль. Вы. Да, это корабль, он хорошо плавает. Корабль? Да, это корабль. Киса, а для чего нужен корабль? На корабле можно переплыть море и не промокнуть. Смотри, ты можешь плавать по воде и не бояться, что промокнешь. Иди сюда скорей! С удовольствием! Ставим перед нами жизнь до дачи. Кажется, что ты вот-вот заплачешь. Кажется, проблемы не решить, но мы найдем
задачу мы сможем решить. Скоро проблемы не станет следа. И не сдавайся, дружок, никогда! Ну же, кораблик, отвези нас к сестренке мыши. Мы плывем! Да! Так здорово! Киса, кто это? Ой-ой-ой, это черный ворон. Это его запах. Мамочки, это ужасный ворон. Кораблик, плыви быстрее. Ворон нас сейчас догонит. Черный ворон, поскорее улетай. Черный ворон, нам, пожалуйста, не мешай. Сейчас я вас догоню. Черный ворон, поскорее улетай. Черный ворон, нам, пожалуйста, не мешай. Черный ворон, поскорее улетай. Черный ворон, нам, пожалуйста, не мешай. Ну ладно, полечу-ка я отсюда. Эй, вы плывете слишком быстро! Осторожно! Ой-ой-ой! Кораблик, тормози, плыви медленнее! Открой свои глаза, мыша! Открой! Посмотри, кто тут! Получилось! Да, получилось! Спасибо, кораблик! Мяу! Я так по тебе соскучился! Я тоже! А что это? Это корабль! Корабль? На чем вы сегодня путешествовали с Кисой? На машине? На корабле? Или на самолете? Да, на корабле. Вы молодцы. Теперь возьмите карандаши и бумагу и нарисуйте с мамой свой корабль. Кто веселый и озорной, прыгает и скачет? Киса, киса, маленькая киса.